сегодня, буржуй, тяжело бегать, как-то ты не очень активный. Почему, буржуй? Какой-то немножко неспортивный сегодня. Не разошелся еще. Лежал себе около берлоги, да, подняли. Спал буржуй сегодня. Не хотел идти. Еле уговорили. Да, Дуська? Ты уговаривала буржуй же, да, Дуся? Ну какая? Ой, мамунька пошла. Мамуська. Муська. Да, конечно, на меня надо возмутиться. На кого же еще? На кого-то же надо, на детей же не будешь ворчать, да? Ну, тебе глаза идут. Идем ближе к водоему, да? Пойдемте купаться. Семейка разбойников. А кто увидит нас, тот сразу ахнет. И для кого-то жареным запахнет. Да, Дуська? Любишь ты пугать людей и сама пугаться? Давайте, пошли купаться. Мамка, допряжи. Ну пойдемте купаться. Свистим всех на палубу, буржуй. Пошли. О! Молодец. Вот так. Опрет, Дуська, сегодня. Опрет. Маша! Маша тихонечко плывет. Ладно, подождем.